Две местные собаки, а там еще и третьи. Похоже на таких, которые дачи охраняют там, ближе к устью Десны. Они здесь робкие на этом краю острова Муромец. Наверное, потому что это все-таки далековато от того места, где они проживают. Сегодня 25 число. 25 число февраля. День очень хороший. Солнце уже горячее. Поэтому кое-где снег и лед тают на солнечных лучах. Но еще небольшой мороз. Эта пчуга не рассмотрел. Кажется, крупная сойка. Я подумал, что собаки, наверное, все-таки эти из экстрим-парка, что ближе к Московскому мосту. Потому что если они с хутора, что возле Десны большого, с небольшого дачного поселения, то им придется пересекать мост через Бобровню даже. Да, это те собаки, которые недалеко от памятника Илье Муромцу вечно спят на обочине, на травке. Скорее всего. Правда, у этих нет клипс на ушах. А у тех есть. Да, проблема неразрешенная. Откуда собаки? Едем в Лимпопо пить чай. И там, если нам встретится наш дружок Поползень, Повзык, то мы его сфотографируем, как следует рассмотрим. Ибо я еще недостаточно владел техникой такой съемки. И теперь я уже вооружился некими хитростями. Посмотрим, сгодятся ли эти хитрости мне, сработают ли. Раньше я снимал Поползня, но очень неудачно все получилось. Вот какое горячее солнце. Слякоть. Еще не сильно отмерзла земля, только поверхностный слой. Поэтому проезжаемо это место хорошо. А здесь уже влага начинает скапливаться. Это одно из самых низких мест. Когда большой разлив Днепра, эти низины заполняются водой. Да, приближение весны уже чувствуется. Дрон летает над головой. Чертяка. Как навозная муха гудит. Жирно гудит. Они здесь сейчас попадаются сейчас. Не в Лимпополе находится тот, кто управляет дроном. Да, скорее всего.
Боже, как печально. Место занято. А может, они скоро уйдут, и нам повезет. Посмотрим. Ох, все. Опять я встречаю тебя. Здравствуйте. Здравствуйте. Недавно пришли? Да. Ще плануємо побути. Ох, какой хороший костер вы сделали. Аж оттуда тарабанило, тех дубов. Ага. Хорошего дня. Спасибо и вам. Поеду. Те же самые люди, любители этого места, как и я. Как быстро пролетела эта зима. И легко, в принципе. Быстро и легко. Непринужденно. Сейчас мы съездим в одно местечко. Съездим к заливу пяти черепах. Здесь я однажды встретил сразу 5 черепах на одном бревне. Квадроцикл наехал. Здесь тоже заливное место во время половодья. Держусь я на склоне, буксую. Вот здесь живут черепахи. А там бобровня поворачивает, а это залив 5 черепах. Ух. Никого сегодня. Там вот густой осинник. Очень красивый осенью. Красно-зеленый, желтый. Вот он какой густой. Самосев, наверное. Если побольше осинки. Если поменьше. Клеймые пятна. В принципе, это места, откуда
могут образоваться ветки. Когда иногда они отмирают в младенчестве, а иногда развиваются. Надо понимать так вот. И отмерли. Это вот листик вяза. Вяза есть. И тоже красивой осенью с красно-зеленым листом. Как-то подозрительно вода там плещется. Не спугнули мы? Не спугнули ли мы братца-бобра? Поедем туда. Там попьем чай. А вот здесь лыжня. Тут наша полянка за низинкой. Хупс. Тишина. Это ворон вдалеке. Его крик. Но очень приглушенный. Зато как гулко здесь разносится звук. А! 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 Ага. Двигаемся дальше. Попили чаек. Побеседовал тут на дороге с случайным прохожим. Он пешком прогуливается по острову. Ходил куда-то в сторону дамбы. Но до самой дамбы не доходил. Там все-таки посты стоят военные.
Приятный разговорчивый человек. Мы постояли, поболтали. Ну а перед нами Бакланья гавань. Может, нам свезет, сегодня мы цаплю увидим. Небо замерзло. Открытой воды нет, да? Следы рыбачков. Вот верба. Здесь его много. Вот летят бакланы. 4 бакланчика. О, какая уже красивая. Цвет почти алый. Это вот Бакланья гавань. Там будет еще один залив. Сейчас мы посмотрим, может там кто-то обитает. Да, красивый вид. Видишь, рыбаков далеко-далеко. Здесь полное бездорожье. Вот тропинка такая есть. В основном натоптанная собаками. Много следов на льду. Точнее, на снегу, который покрыл лед. А это вот бобры отличились не так давно. Речки не такие уж и большие. Это молодежь уже так пробует свои силы. Хорошая растет смена. Смена у старых опытных бобров. Достойная подрастает смена. Я как-то оговорился, назвал этот водоем заливом, но это Черторой. Он туда, он идет к дамбе. Между ним и Десной.
Боже, как все здесь за 3 года заросло, даже не верится. Тропинку только можно узнать, ну, вот сейчас по следам, а так вообще по небольшому углублению в земле. Что такое красное что-то? Что это такое? Платформа какая-то. Ну это уже что-то с войной связано. Начали копать, да не докопали. А может и докопали. Непонятно предназначение этой позиции. Или и ладно. Вот рыбочки. А лед еще вроде бы крепкий даже. Угу. Трещины есть. Конечно. Запаиваются. Упс. Лыжня, что ли? Лыжный след. Да. Угу. Нет, а что-то тащили. Рыбак тащил за собой. Что-то. Короб свой тащил. Да, относительно безлюдно. Или это все-таки лыжня? Ну, следов палок нет. Что это такое можно таскать по льду? Боже, как хорошо. Какая чистота. Никакого шума. Никакого. Тихо-тихо. Ну что, пойдем к берегу. Снег сухой-сухой, как крупа. Да, я сначала не обратил внимания на это поваленное дерево. Думал, что сучья обрубили для костра. Нет, это бобры обрезали сучья. Отгрызли. Бобры, да? Или нет? Да, бобры. Отгрызли сучки и утащили его материалы, питание. Все понятно.
Вот мы подъезжаем к небольшому каналу. Я его чаще называю канавой, большой канавой. Случайный прохожий, с которым я сегодня разговорился, рассказал мне следующее. Вот это граница Киевской области и города Киева. Проходит она вдоль вот этого канала. И там возле берега Днепра этот канал встречается с Бобровной, неподалеку от берега Днепра. Вот это поле, земля на этом поле уже якобы продана под застройку для дачного поселка или дачного коттеджа. Дачных коттеджей. Вот так. Есть надежда, как он сказал, что все-таки эту землю отобьют у застройщиков добрые люди. А может быть и нет. То есть парк Муромец, получается, начинается вот здесь. Ай. О, боже, какая сколько земля тут. О, боже. Еще немного потеплеет, и начнет распутиться. Подумал, никакой активизм, никакой романтизм, никакая добродетель не может в конце концов противостоять капиталу и своим корыстным интересам. Но всегда можно разыграть какую-нибудь слащавую мелодраму по ходу. Чтобы утешить публику. Она сердобольно во все поверит. Потому что она хочет не борьбы, но утешения. Снова мы пересекаем Бобровню уже в противоположном направлении. Поедем мы в Лимпопо. Вдруг там уже никого нет. Солнышко еще не село. Мы там имеем шанс встретить нашего друга Поползня. Подумал вдогонку за сказанным. В каждом государстве должно быть министерство утешения. Сейчас эту функцию выполняет Министерство информации. Но оно же есть Министерство лжи. Поэтому нехорошо совмещать функции. Надо разделить Министерство информации на Министерство лжи и Министерство утешения. Министерство утешения – это сладкая ложь.
сладенькая, чудненькая, приятная, действует как снотворное. А все остальное ложь грубая, но тоже необходимая, ну вот грубая. Для людей с нежным сердцем она плохо подходит, хотя и тоже сгодится. Там уже впереди, ой, боже, у нас Лимпопо. По оттаившей земле едешь как по клею. Ну что, никого. Ура, ура. Ну, птички есть. Значит, им тут задали корму в кормушку. Они крошки собирают со стола. Ну, отлично. Костер давно прогорел. Жар еще и... не лед кинули. Не надо. Еще ручки погреем. В кормушке пусто, но вот дары. Здесь даже сало есть для синичек. Куда же мне насыпать семечек, чтобы это место было удобное для съемок? Оно должно находиться с этой стороны, чтобы быть освещенным солнцем. Я в раздумье. Вижу, что затея моя напрасна с фотоаппаратом. Виден розовый румянец на снегу. Тут все уже темно. Все эти печуги летают как сумасшедшие. Их собралось тут море на самом деле. Колобок почему-то не появляется. Где-то тут. Наверное, сыт. Или нашел себе какое-то развлечение. Лиса. Боже. Вот она идет медленно. Увидел меня. Рыжая. И побежала по дороге. Идет прямо по дороге. Мне удастся сфотографировать или нет? Побежала. Рысью. Значит, все здесь в порядке. Возможно, даже на камере будет видна лисичка. Я растерялся. Надо было мне прицелиться фотоаппаратом в этот открытый сектор, который она собиралась перебежать, и ждать. Может, мы еще сегодня встретим. Как-то она так не особо боясь бежала прямо по дороге.
Огромная белая цапля. Я на секунду замешкался. Полетела вдаль русла Бобровни. Она собиралась где-то здесь остановиться. И обратила на меня внимание. Странно, что она раньше меня не заметила. Ай. Здесь была разбросана аморфа, хворост. Я все прибрал, ничего больше нет. Ну еще можем цаплю одну встретить. Не исключено. Они любят летать прямо над руслом реки. Так что сделал полезное дело. Все тут почистил. Топорик у меня острый, я наточил его. Огонь. Порубил здесь, на колоде. Да. Всех видел, никого не снял. Ворон не даст соврать. Ворон раскричался. Сидит на большом дереве на противоположном берегу. Затих. Не, ворчит. Я его хорошо вижу глазом. Камера, конечно, не возьмет. О боже, всех сегодня видел. И никого не снял. Даже лису. Даже лису. Да. Большую белую цаплю. Да, малиновку видел. Она же зарянка. И этого, как его, который подползает. Никак не могу запомнить название этой птицы. Да, я ее видел. Ты прав. Ты что ж там, яйцо что ли высиживаешь? Погреем ручки. Ой, какой сыр приятный. Жар сильный от него, боже. Какой сильный жар. Вот отсюда даже горячо, обжигающе горячо. Поползень, боже, вспомнил. Поползень. Повзык. Поползень. Поползень видел. Лебедей не видел. Должно быть где-то. Они еще могут пролететь. О, боже, как согревает. Жар. Хорошо. Квадроциклы как-то проехали дальней от меня дорогой. А, вот они эти мармоты. Навстречу едут, да? Ага. Ну почти, сейчас не поверну. В комбинезонах белых
Ну, сегодня у них немного желающих покататься. Впереди инструкторы 2 всего лишь человека, которые взяли на прокат квадроцикл. Потому что сегодня будень. Это наш дуб патриарх. Он цел. Ничего с ним не случилось. Вот отлично. Скоро зазеленеет. Ага, вот что. Какой предмет оставлял следы на льду чертожа. Доброго дня! Это корыто, в котором находятся разные снасти. Нам оно знакомо. Теперь. Здесь хорошо уезжена колея. Закат красивый. Попробуем мы ехать к берегу. Морфа, боже, чуть шлем не сорвало. Боже, это не прогнал, видишь, тогда. Цепь сегодня знает немного. Тоже дрон. Чертов. Вот виден мост на Болонский залив. Маленькая такая. Достаточно плоская арка. Лукьяновская телебашня отлично видна. Ой! Пора мне отсюда выбираться. Не по колено я провалился, но щеколотку. О, боже! Какой камыш здесь высокий, боже. 3 метра, наверное. Ага. Огромный. Фух. Боже, как здесь хороша дорога, как она гладко укатана. Прелесть. Правда, черти эти квадроциклисты ее укатали. Но все равно хорошо укатали. Венера большая. Ясно.
Ну вот, мы уже на Московском мосту. И прогулка была чудесная. И погода чудесная. Мысль такая пришла в голову. Раньше, когда человек начинал вести себя странно и в ущерб своему собственному благополучию, наверное, говорили, что в человека вселился черт. Предположим, в Средневековье. Сейчас говорят, что у него какой-то там психический синдром. А разница? Чем одно объяснение, в принципе, лучше другого. Я думаю, первое даже лучше, оно проще. Черт и черт, все понятно. Черта надо изгнать постом, молитвой. А если не поможет, так и будет там сидеть. Теперь психический синдром. Надо пить какие-то лекарства. Ходить к врачам, потратить кучу денег. А если не поможет, то и будет там сидеть синдром, где и сидел. Да, в общем-то, прогресс какой-то есть, но все это так условно. Я имею в виду объяснительные методы. Так условно. А обычному человеку вообще невозможно понять. Он должен доверять докторам. Он что там понимает? В биохимии, если еще и терминов там подсыпать, биохимических или еще каких-то, то любой человек прямо и срабеет. Наука. Черт, он мне не зуб ногой. А кто его знает, наукой-то? Или доктор шарлатан? Никто не знает. С чертом как-то проще. Даже как-то объективнее. Черт и черт, все понятно. Сидит там с хвостом большой, с рогами. И безобразничает в человеке. Человек творит сущие глупости. Еще и опасные.